Всем привет! Издание «Важные истории» выпустило действительно важнейший материал о военных преступлениях российской армии в Киевской области. Целиком его можно глянуть по ссылке. Я оставляю ссылку на ролик в описании к этому видео. Так вот, журналистам удалось связаться с российским военным Данилом Фролкиным. Это военнослужащий 64-й мотострелковой бригады, которая весной стояла в селе Андреевка Киевской области. И российский военный Данил Фролкин рассказал журналистам, что занимался в этом селе военными преступлениями. Он совершал убийство гражданского населения, а также занимался мародерством. А кроме того, он рассказал, что тем же самым занимались и его командиры. Записывай. Я военнослужащий войсковой части 51-460 гвардии ефрейтор Фролкин Данил Андреевич. Признаюсь во всех преступлениях, которые я совершил в Андреевке. О расстреле гражданского населения, о обворовывании гражданского населения, об изъятии у них телефонов. Установить личность Фролкина удалось благодаря тому, что во время своего пребывания в селе он отобрал у местной жительницы мобильный телефон. Он фотографировался на него, а после отступления он просто его выбросил вместе со своими фотографиями. И хозяйка телефона его нашла. Когда Татьяна зарядила смартфон, в галерее она обнаружила фотографии российских солдат. Важные истории установили личности военнослужащих со снимков и нашли их профили в социальных сетях. Это 21-летний Даниил Фролкин, служил в 64-й отдельной мотострелковой бригаде в Хабаровском крае механиком-водителем. Дальше журналисты связались с этим Фролкиным, и оказалось, что он уже уволился из армии. После отступления из-под Киева он отказался воевать дальше, потому что войну не поддерживает и считает ошибкой. Однако вместе с тем общительный Фролкин рассказал журналистам, что вместе со своими сослуживцами совершал в Киевской области военные преступления. Я хочу просто признаться во всем и объяснить то, что происходит в нашей стране. Я думаю, что лучше бы этой войны вообще не было. Фролкин рассказал, что в Украину их изначально отправляли на 3 дня, потому что считалось, что получится блицкриг. Украинцы испугаются, разбегутся, никто не будет сопротивляться, но в Украине их ждал сюрприз. Все пошло не по плану. Нам сказали, сейчас на 3 дня поедем, для запугивания. На вопрос журналистов, правда ли, что российская армия в Украине занималась мародерством, Фролкин подтвердил, что награбленное вывозили грузовиками в братскую Беларусь. Про 64-ю говорят, что и мародерили, и там вывезли до и вообще вот это вот все. Да, зампоты у нас вывозил, он в холодильнике, в магазинах всякую такую вывозил. Потом находили склады с кроссовками, там с одеждой, со всякой оттуда это тоже все вывозилось. Фуры вывозились. Я видел там 2 этих фуры, которые в Белоруссию приехали, и все. Приїжджали величезні машини, грузили і вивозили. В России это называется защитой от фашизма. Правда, в процессе этой защиты россиянин Фролкин выяснил, что никаких фашистов в Украине на самом деле нет. Против кого мы воюем, я не знаю. Может быть, мы воюем против ВСУшников, но ВСУшники, они не нацисты. Они тот же самый славянский народ, как и мы. Но мы люди маленькие, нам сказали, идите. Мы пошли, все. К нам подходили местные жители, когда мы туда заехали, и они говорят, у нас нацистов никогда в жизни не было. А поскольку нацистов не нашлось, пришлось воевать с мирными жителями. У нас артиллерия, это тоже наши войска, также те же самые. Если они бьют по мирному населению, смысл вот этой вот войны. Пытаемся освободить мирное население от фашизма. Но сами-то его не подозреваем и уничтожаем, это же мирное население. А дальше началось самое главное. Российский оккупант Фролкин стал рассказывать, как вместе со сослуживцами убивал мирных жителей Андреевки. Посадят меня, не посадят, мне без разницы. Да, я там застрелил одного гражданского человека, он давал координаты колонн наших. Да, я отжал телефон, на который было сфотано все. Я сам фотографировался, я сам фотографировал. И вот эти вот 3 человека, которые были расстреляны во дворах, один в подвале, второй во дворе, 3-й тоже во дворе, а 3-го я застрелил.
По словам жителей Андреевки, третьим расстрелянным 12 марта вместе с Виталием Кебукевичем и Вадимом Ганюком был Руслан Еремчук, который жил с ними на одной улице. То есть, как мы видим, называются не какие-то абстрактные случаи, а вполне конкретные. Известные имена, фамилии жертв, есть их фотографии. То есть, это точно не фейк, не хайп. Это тот случай, когда идентифицированы и жертвы, и палачи. Российское правительство там рассказывает, что ничего этого якобы не было. Так вот, хотелось бы услышать, как они прокомментируют вот эти откровения своего солдата. Командование сказало, их в расход. Все, я пошел, их в расход пустил. А приказал это подполковник, прокуратор. Мы их привели, он сказал, уводите их за деревню, пусть они покажут дома и их в расход. Все. Называет Фролкин и имена командиров, которые за это ответственны, и говорит, что действовал не по своей инициативе, а выполнял приказы. Это не снимает с него ответственности, но это доказывает, что все это происходило намеренно, по злому умыслу. То есть именно такие задачи ставились перед командирами. Устраивать расправы над мирным населением. Такие задачи перед армией ставило российское правительство. Ну а командиры, соответственно, доносили их до исполнителей. Пожалуйста, примите меры к наказанию тех командиров. Амурбеков Азатбек Асанбекович, гвардии полковник, гвардии подполковник Дмитренко и зампотыла нашей бригады 53-464 отдельной гвардейской мотострелковой бригады, гвардии полковник Клобуков. Полковник Азатбек Амурбеков после всего этого получил звание Героя России. А Министерство обороны РФ нахваливало его за личные достижения и подвиги. Ну, вот такие подвиги у героев России были на самом деле. И то, что этого героя наградили, означает только то, что он делал ровно то, что от него хотели, и именно то, что ему приказывали. Важно понимать, что раньше, конечно, подобные признания российские военные уже делали, но лишь те из них, которые были в плену, и российские власти всегда говорили, что, мол, ну это их заставляют, это их принуждают все это говорить, все это на самом деле неправда. В данном же случае признается в военных преступлениях военный, который, во-первых, уволился уже из армии, во-вторых, он находится в России, он находится на свободе, не в плену, его не пытают никакие враги, его никто не принуждает это говорить. Он все это говорит сам, добровольно. Это добровольное признание россиянина, который находится в России. И что важно, что эти показания, они полностью совпадают с тем, что рассказывают жители самой Андреевки. А те люди, в убийстве которых признается солдат Фролкин, они на самом деле действительно убиты. Вот российское правительство сегодня отрицает, что все это происходило. Они говорят, ничего этого не было, Буча фейк, это украинцы все придумали. Но вот российский военный подтверждает, что все это было. И теперь понятно, что российское правительство все отрицает именно потому, что оно в курсе. Это не просто оно отрицает, потому что там что-то произошло, и солдаты сами начудили, а правительство не имело к этому отношения. Они именно и отрицают это все, потому что они боятся, они знают, что они в этом замешаны, это их ответственность. Поэтому они до последнего кричат, это не мы ничего не делали, этого ничего не было. Так вот, друзья, давайте поделимся этой информацией обязательно. Вот это важно распространять. Распространяйте это видео. Его весь мир должен видеть. И обязательно подписывайтесь на канал.